Добро пожаловать на канал исцеляющих медитаций Body Meditation Channel. Каждая медитация уникальна и направлена на исцеление определенного заболевания, основываясь на психосоматических реакциях вашего организма. Психосоматическая медитация помогает изменить мышление и образ ваших мыслей, от чего напрямую зависит исцеление вашего физического тела. Прослушивать медитацию можно столько раз, сколько вам необходимо, в любое удобное и подходящее для вас время. Чтобы максимально погрузиться в медитацию, позаботьтесь о том, чтобы 15 минут ближайшего времени вас никто не беспокоил. Примите удобную позу, постарайтесь максимально расслабиться. Вы можете сидеть или лежать, ваши руки не должны быть скрещены, ладошки направьте вверх. Наденьте наушники с медитацией и закройте глаза. Дышите ровно и глубоко через нос и мысленно при выдохе направляйте свое дыхание в проблемную область, в энергию исцеления. Не пропускайте слова медитации мимо себя, позвольте им проникнуть в ваше сердце и найти там отклик. Повторяйте исцеляющие слова медитации, можно как вслух, шепотом, так и про себя. Вам необходимо принять себя таким человеком, каким вы являетесь. Почувствуйте себя непринужденно, оставьте чужие ожидания, они принадлежат другим людям. Позвольте себе принять все то, что хотят вам дать другие, в том числе похвалу и восхищение. А теперь повторяйте за мной исцеляющие аффирмации. Я принимаю себя таким человеком, каким являюсь. Я принимаю себя таким человеком, каким являюсь. Я принимаю себя таким человеком, каким являюсь. Для всего, что следует делать, есть свое время и место. Я чувствую себя спокойно. Для всего, что следует делать, есть свое время и место. Я чувствую себя спокойно. Я принимаю хорошие мысли, великодушие, одобрение, похвалу и восторг в свой адрес. Я принимаю хорошие мысли, великодушие, одобрение, похвалу и восторг в свой адрес. Я принимаю хорошие мысли, великодушие, одобрение, похвалу и восторг в свой адрес. Я дышу этой жизнью полной грудью. Я дышу этой жизнью полной грудью. Я принимаю хорошие намерения и любовь окружающих меня людей. Я принимаю хорошие намерения и любовь окружающих меня людей. Я принимаю хорошие намерения и любовь окружающих меня людей. Я развиваюсь и шаг за шагом иду к своим целям. Я развиваюсь и шаг за шагом иду к своим целям. У меня есть время и условия для всего, что мне необходимо сделать. Внутри меня мир. У меня есть время и условия для всего, что мне необходимо сделать. Внутри меня мир. У меня есть время и условия для всего, что мне необходимо сделать. Внутри меня мир. Вам необходимо принять себя таким человеком, каким вы являетесь. Почувствуйте себя непринужденно, оставьте чужие ожидания, они принадлежат другим людям. Позвольте себе принять все то, что хотят вам дать другие, в том числе похвалу и восхищение. А теперь повторяйте за мной исцеляющие аффирмации. Я принимаю себя таким человеком, каким являюсь. Я принимаю себя таким человеком, каким являюсь. Я принимаю себя таким человеком, каким являюсь. Для всего, что следует делать,
есть свое время и место. Я чувствую себя спокойно. Для всего, что следует делать, есть свое время и место. Я чувствую себя спокойно. Я принимаю хорошие мысли, великодушие, одобрение, похвалу и восторг в свой адрес. Я принимаю хорошие мысли, великодушие, одобрение, похвалу и восторг в свой адрес. Я принимаю хорошие мысли, великодушие, одобрение, похвалу и восторг в свой адрес. Я дышу этой жизнью полной грудью. Я дышу этой жизнью полной грудью. Я принимаю хорошие намерения и любовь окружающих меня людей. Я принимаю хорошие намерения и любовь окружающих меня людей. Я принимаю хорошие намерения и любовь окружающих меня людей. Я развиваюсь и шаг за шагом иду к своим целям. Я развиваюсь и шаг за шагом иду к своим целям. У меня есть время и условия для всего, что мне необходимо сделать. Внутри меня мир. У меня есть время и условия для всего, что мне необходимо сделать. Внутри меня мир. У меня есть время и условия для всего, что мне необходимо сделать. Внутри меня мир. Вам необходимо принять себя таким человеком, каким вы являетесь. Почувствуйте себя непринужденно, оставьте чужие ожидания, они принадлежат другим людям. Позвольте себе принять все то, что хотят вам дать другие, в том числе похвалу и восхищение. А теперь повторяйте за мной исцеляющие аффирмации. Я принимаю себя таким человеком, каким являюсь. Я принимаю себя таким человеком, каким являюсь. Я принимаю себя таким человеком, каким являюсь. Для всего, что следует делать, есть свое время и место. Я чувствую себя спокойно. Для всего, что следует делать, есть свое время и место. Я чувствую себя спокойно. Я принимаю хорошие мысли, великодушие, одобрение, похвалу и восторг в свой адрес. Я принимаю хорошие мысли, великодушие, одобрение, похвалу и восторг в свой адрес. Я принимаю хорошие мысли, великодушие, одобрение, похвалу и восторг в свой адрес. Я дышу этой жизнью полной грудью. Я дышу этой жизнью полной грудью. Я принимаю хорошие намерения и любовь окружающих меня людей. Я принимаю хорошие намерения и любовь окружающих меня людей. Я принимаю хорошие намерения и любовь окружающих меня людей. Я развиваюсь и шаг за шагом иду к своим целям. Я развиваюсь и шаг за шагом иду к своим целям. У меня есть время и условия для всего, что мне необходимо сделать. Внутри меня мир. У меня есть время и условия для всего, что мне необходимо сделать. Внутри меня мир. У меня есть время и условия для всего, что мне необходимо сделать. Внутри меня мир. А теперь медленно, когда вы будете готовы, возвращайтесь из медитации и открывайте глаза.
Поблагодарите себя за эту практику. Осознайте, что вы делаете сейчас что-то очень важное для своего мышления и образа ваших мыслей. Благодарю вас за доверие, за ваши донаты и всяческую поддержку канала. Помните, что если вам потребуется более глубокая и индивидуальная проработка, вы всегда можете обратиться ко мне и заказать личную психосоматическую исцеляющую медитацию.